Всем добрый вечер. Перед вами Верховный Бог зороастризма Ахура Мазда. И он здесь не случайный. Поскольку ритуал, который я хочу вам подарить, этот ритуал на древнепехлевитском языке. Пехлевитский язык уже вымерший. Он растворился в языке фарси, в его различных наречиях, в таджикском языке в том числе. И во многом схожесть осталась, и, может быть, люди этой национальности узнают в некоторых словах свой язык. Однако и вы, и они должны произносить именно так, как я продиктую. Потому что язык древнепехлевитский принадлежал медианам, парфянам. Я из рода керенпехлевидов. Чтобы вы знали. Я как-то об этом рассказывала. Так вот, он схожий с персидским языком, то есть с фарси, и с наречиями, которые исходят из фарси, но заметно отличается. Кроме того, пехлевитский язык уже вымерший. Его не существует точно так же, как и латынь. Однако этот ритуал мне подарено очень давно одной старой женщиной. Ее сейчас уже нет в живых. И звали ее Ширин. Она персиянка. Мне подарено через ее внучку, которая училась здесь, в Волгограде, потому что родители ее работали в посольстве, потом еще, в общем, ездили по разным странам. И вот так по воле судьбы она оказалась в Волгограде, училась на медицинском, Фатима. Мы с ней познакомились, и когда она улетела в очередной раз в Иран, вернулась и сказала, что ее бабушка попросила передать кое-что. Вот как раз этот ритуал. Этот ритуал нигде не был показан, поэтому это ритуал мой. То есть, невзирая на то, что это было доверено только мне, автор я. Ибо это исходит первый раз из моих уст. Это на древнем пехлевитском языке. Примерное значение я знаю. Это призыв 3 девов, то есть дивов или божеств, или сил, удачи, с помощью камней, потому что считается, что они привлекаются к камням, именно духи удачи. Поэтому и рекомендуют носить камни, драгоценные камни. Считается, что они живут в этих драгоценных камнях, или они стражники камней. И с помощью через камней они благословляют на удачу и хорошую жизнь людей. Так вот, я хочу подарить вам на пехлевитском языке ритуал под названием 3 дева удачи. Что нужно делать? Нужно подобрать 3 камня, разные камни. Например, лунный камень, авантюрин, черный или синий, малахит. 3 камня. Красный мешок. После того, как вы произнесли, первую часть произносите 1 раз, и вторую часть заклинания 3 раза. Каждый раз берете в руки камни и читайте. Ну, я вам объясню, покажу, и вы увидите. Далее, что нужно делать? Эти камни нужно повесить над входной дверью или носить в сумке. Вы изначально
должны представить, то есть в голове формулировать ваше желание, что вы хотите. В основном этот ритуал относится к материальным благам. Вот хотите вы купить машину, например, хотите купить дом, ну вот почти уже у вас вот подходит, но никак не получается, чтобы это все приблизить. Хотите найти хорошую работу и так далее. Читать, после чего положите в мешок, повесьте над дверью или носите в сумке. Когда то, что вы хотите, сбудется, берете молоко, ну, желательно хорошее молоко взять деревенское. Или хотя бы качественное молоко. Берете сахар в каком-нибудь маленьком пакетике и 3 монеты. И находите 3 дерева. Ну, не прям рядом, чтобы росли, но 3 дерева. Под каждым деревом выливаете немного молока, сыпите сверху сахар, ложите монету и уходите. И вот так вот под 3 деревьями как раз израсходуете это молоко, сахар и монеты. Откупайтесь от 3 девов. Это ваша благодарность. После вытаскиваете эти камни. Нужно их мыть под проточной водой и дальше сохранять для другого ритуала или для этого же ритуала. Это уже не имеет значения. Главное, что ваше желание сбудется. Поскольку персы, парфяне, медиане поклонялись огню, огнепоклонники, поэтому нужно поддерживать огонь и энергию огня. 3 свечи. В этом случае свечи должны догореть, можете огарки свечей просто выкинуть. Откупаться только после того, как у вас получится. Этот ритуал очень хорошо сработает у людей, у которых есть южные корни, у которых есть кавказские корни, у которых есть азиатские корни, ну, естественно, персидские там корни и так далее. И этот ритуал очень хорошо сработает у езидов, потому что они до сих пор поклоняются огню, и до сих пор зороастризм, одна из линий зороастризма – это их религия. Итак, ну, естественно, у других тоже получится. Я просто имею в виду, что чем южнее, тем быстрее у вас это получится. Хотя не факт, может и у человека с северной генетикой так получится, что он просто удивится. Положите руку на камни и читайте. Седев, дайват, мекунат, седев, фармон, медихант, девхородех, баман, дихет, хуш омадет, девхородех, тилло бисьор ест, девхородех, бо орзу расидон. Далее берете один камень в руки и читайте. Авал девони, барори кор. Дуюм девони, тилло бисьор аст. Девони сеюм, орзу кардан. Сангхоидев, дархалти, орзу, баамал, меоят. Хамин, тавр мават. Еще раз читайте то же самое. Снова разложили, опять берете в руки. Авал девони, барорикор. Доюм девони, тилло бисьор аст. Девони сеюм, орзу кардан. Сангхоидев, дархалти, орзу, баамал меоят. Хамин, тавр мават. Авал девони, барорикар. Деюм девони, тилло бисьор аст. Девони сеюм, орзу кардан. Сангхоидев, дархалта, орзу баамал, меоят.
Хаминтавр. Мават. Примерно означает: первый дев даст мне удачу, второй дев даст мне золото, и третий дев приблизит мою мечту. Ну, это более сложно, так, примерный перевод. И после камней в мешке моя мечта ко мне. Положите сюда. Женщина, которая мне это подарила, позволила мне показать людям или отдавать кому-либо это только когда мне исполнится 33 года. Тогда мне было 21. Но мне уже есть 33. Так что я могу вам подарить. Сделайте, как положено, и результат не заставит себя ждать. Удачи вам! И пусть древний пехлевицкий язык тоже будет вам в подмогу. Всего хорошего.